Сейчас мы с вами проверим вот такой вот гриль электрический 3 в 1. Обалденное состояние, новый, глянцевый. Ну, может быть, один раз с ним готовили, может быть, нет. Состояние просто идеальное. Будем производить проверку с вами. Померяем. 27 градусов. 27 градусов. Включаем тены. Обязательно включаем на минимум. Что верхний, что нижний, обязательно на минимум. Если мы поставим сразу на максимум, то фритюр у нас сгорит. Ой, гриль. Так, все проверяем. На степень нагрева. Нагрев уже пошел. Тридцать один. Тридцать 39, 40. Здесь у нас около того же. Но его ни разу не включали, присутствует небольшой запах обжига спирали. Брак в нем раньше был ручка. Вот здесь вот ручка, вот эта пластиковая лазером, по которой я свечу, она была отколота. И все. Так, 92. Включился. Вот 100 градусов получается. Ну и здесь в районе 100 градусов. Вот, все. Разогрев выполнен. Тены отключились. Лампочки горят. Это значит, тен выключен. Все в порядке. Все проверили. Теперь можно готовить, повышать температуру, делать все, что нам нужно. И проблем никаких не возникнет. Для того, чтобы вы видели четко, что товар выложен именно этот, мы сейчас его с вами пронумеруем. Поставим ему номер 310, допустим. 310. И на коробочке напишем 310. 310. Все, рабочий гриль, можно пользоваться. Спасибо за просмотр.